Бассейн в столичном микрорайоне «Орбита» этим летом всерьез преобразился и с 15 июля будет готов принимать юных спортсменов. В секции плавания записывают начиная с 7 лет. И здесь едва ли не самый большой конкурс – 26 человек на место. Сегодня в спортшколе занимаются 500 детей. Помимо них бассейн ежедневно посещают еще 600 человек – взрослых и детей. В планах у руководства открыть группы для ребят с ограниченными возможностями здоровья. Ну и, конечно, проводить соревнования, даже всероссийского уровня. База позволяет. В период пандемии довели здание до ума, много чего было сделано. Из основных работ можно выделить это ремонт большой чаши, заменили систему водоснабжения, обновили воду в малой и большой чаше, привели в порядок территорию объекта. До конца августа будет установлен забор по периметру объекта в рамках безопасности. Ну и завершается косметический ремонт, который мы планируем закончить 15 июля. То есть 15 июля объект будет готов на 100%. Ждем открытия, готовы соблюдать все требования Роспотребнадзора. Мастер спорта международного класса Виталий Зазерский и участница 4 Олимпийских игр Марина Пылаева в детстве занимались в группах начальной подготовки 4-й спортивной школы. На стадионе под открытым небом разрезали лед и ставили рекорды скорости. Впрочем, и сегодня секция конькобежного спорта, кстати, единственная в республике, готовит первоклассных бегунов. В прошлом году, например, сразу 2 девушки, Мария Ван и Полина Букина, стали мастерами спорта России. Ремонта не было с начала основания спортивной школы, поэтому для достижения высоких результатов, да и для результатов вообще в целом, необходимо детям заниматься в замечательных условиях. То есть это на ровной асфальтовой дорожке в летний период, на ровном льду в зимний период. А лед у нас тоже зависит, как мы знаем, от качества асфальта. То есть если дорожка качественная, и лед будет у нас ровный и быстрый. Этим летом на конькобежном стадионе доведут до ума беговые дорожки, установят световое оборудование. В здании отремонтируют спортзал и раздевалки. В соседней спортшколе «Юность» ремонт уже на стадии завершения. Мы время не теряли и в межсезонье подготовили определенные ремонты. Очень хорошо нам в этом году отремонтировали верхние залы по фитнес-аэробике, заменили лампы, отремонтировали стены, все это обновилось, стало в зале светло, красиво. Плюс еще у нас заменена на входной группе светодиодное освещение, подсветку новую сделали, заменили паркет в игровом зале. Я думаю, что по достоинству оценят спортсмены нашей школы и профкоманды, которые будут играть в новом сезоне. Власти республики регулярно оказывают поддержку самому популярному в Коми виду спорта – лыжным гонкам. В прошлом году для обслуживания стадиона имени Раисы Сметаниной была закуплена современная техника. В этом построена тренажерная площадка под открытым небом. В прошлом году было выделено 48 миллионов рублей правительством Республики Коми и Министерством спорта Республики Коми. На них было приобретено техника, необходимая для обслуживания стадиона. А также был произведен ремонт входной группы, где забор поменяли на более современный, обновили площадь центрального учреждения, поменяли КПП и освещение. Кроме ремонта помещений, спортивные школы республики в скором времени обновят свою материально-техническую базу. Деньги на эти цели в рамках проекта «Спорт. Норма жизни» выделены из федерального бюджета, и в ближайшее время оборудование поступит в учреждение. Об этом рассказал исполняющий обязанности главы Коми Владимир Уйба, отвечая на вопросы жителей Коми. То, что сегодня спортивное сооружение в простое, мы на самом деле, с одной стороны, вызывает там претензии и недовольство и со стороны спортсменов, и со стороны тренерского состава, но с другой стороны, это дает нам возможность подготовить их очень качественно к новому сезону спортивному. И в этом году мы выделили из республиканского бюджета 80 миллионов рублей как раз на ремонт спортивных школ. Вместе с тем, как отметил Владимир Уйба, ситуация с коронавирусом в республике остается напряженной, и решение об открытии детских секций и спортивных школ принимать пока преждевременно. Алексей Корчма, Иван Богомолов, телеканал Юрган, Сыктывкар.